Вот э, я решила поступать э, в медицинский, да. Uh -huh. Значит, э, я иду поступаю в университет, проучиваюсь uh -huh. там э, 6 лет, и потом выбираю специализацию, э, на которую я хочу ориентироваться. И это уже интернатура, которая в зависимости от того, какую специализацию я выбрала, она будет от 1 до 3 лет продолжаться. Правильно? вы можете выбрать специальность в зависимости от возраста людей. Да, вот Наталья уже затронула эту тему. Вы можете быть педиатром, вы можете быть терапевтом. Ну, вот две такие большие, да, педиатр это до 18 лет, включительно, терапевт старше 18. В зависимости от того, что это диагностика или лечение, или реабилитация, тоже может быть своя специфика. То есть есть врачи, которые заканчивают медицинство, становятся диагностами. что вы делаете? А сам как думаешь? Борюсь в власти? Они работают на аппаратах. Это аппараты компьютерная томография, магнитно-резонансная. Ну, в общем, весь спектр инструментальных УЗИ, диагностика. Да, и они занимаются только диагностикой, становятся высококлассными специалистами в этом направлении. А есть те, кто занимается непосредственно лечением. Есть еще два больших разделения. Это терапевтическое направление и хирургическое. То есть вы можете быть врачом, который лечит почки, который лечит сердце, который лечит щитовидку. А вы можете быть хирургом, который оперирует сердце и кардиохирург, да, называется. Человеком, который делает операцию на головном мозге, это нейрохирург, а человек, который лечит, это невролог, да. То есть вот такие два больших разделения есть. А знаете, что у вас аппендицит. Какой аппендицит у меня нога сломана? Не видишь? Резать к чертовой матери не дожидаясь перитонита. То есть вы можете делиться своими знаниями, быть на кафедре. У нас на данный момент три э, учебных заведения готовят врачей. Вы можете остаться на кафедре и еще параллельно преподавать студентам, писать статьи, вести научную деятельность. То есть если вы поступаете на стоматологию, вы будете только стоматологом. Да, если вы хотите быть э, врачом, например, и лечить почки, вы должны опять поступить в университет. Хотя программы где-то схожи, но у нас такое есть четкое разделение. Если ты понимаешь четко, каким врачом ты хочешь быть, тогда ты выбираешь специализацию. Если есть сомнения, но ну, тебе нравится вообще вот э, эта профессия, тогда ты идешь в лечебное дело да. и даешь себе да. время подумать, подготовиться, да. смотреть и выбрать. Правильно? Да.